Трансформатор у нас гудит. Гудит прилично. Мотался вручную. Как быстро избавиться от этого? Лайфхак вам, ребята. Как нам быстро от этого избавиться? Гудежа. Берем растворитель, эбоксидку, отвердитель. И в ванночке мы это все таким образом, наверное, проливаем. Слушаем. И теперь мы вот это вот эбоксидкой с растворителем аккуратно проливаем его. Трансформатор. Вот так. Пусть он пропитается. Хорошенько. И проливаем. Каждую щель. Каждую. Пролили. А жидкое — это хорошо. Все. И оставляем сохнуть. Так, ну вот, ребята, смотрим. Я залил, пролил его, высох. Видите, искры идут. Но он больше не шумит. Вот послушайте. Ближе. Вот так я избавляюсь от шума.